Как-то раз случилось чудо. Три девицы, кто откуда, встретились и меж собой спор затеяли большой. Я всех лучше, молодица. Молвила одна девица: Я румяна и бела, синеглаза и стройна. На скаку поймаю лошадь, в дом горящий смело брошу. Я могу косить, пахать, сеять, жать, детей рожать. Мной поэты восхищались, живописцы любовались. Подтвердит мужик любой. Праздник женский, праздник мой. Нет, товарищи, постойте, свои мысли перестройте. Ну разве женщина дорога тем, что спину гнет она? Быть могу для всех примером. Я вожатый пионеров, комсомолка, активистка, снайпер и парашютистка. Как строительница БАМа, я вам заявляю прямо: женщина всегда боец. Праздник мой. Спору конец. Ладно, тетеньки, отбой. Прошлые века, отстой. Мы современные девицы, нами можете гордиться. Девушка должна быть модной, чувствовать себя свободной. Да я центр внимания, пример для подражания. Эй, вы темные девицы, слышали про заграницу? Знаете такое диво? Я отдыхаю на Мальдивах. Много где еще была. В Турции и на Гоа. Я авто водить умею. И компьютером владею. У меня есть стильный телефон мобильный. В доме модный интерьер. Все берем с меня пример. 8 марта, знаю я, поздравлять будут меня. спор бы долго продолжался, да мужчина здесь вмешался. Любим всех, вас сильно очень, активисток, скромных, прочих. Любим вас, наших прекрасных, нежных, мудрых и опасных. Любим модных, любим скромных, энергичных и свободных, терпеливых и покорных, наших женщин чудотворных. С праздником!